На этой неделе коронавирус лично ко мне подошел уже вплотную. Болеют сослуживцы, друзья, родственники, соседи. Снаряды, образно говоря, рвутся не просто рядом, а непосредственно в моем окопе. Заражение практически неизбежно, говорят все вокруг. Но так не хочется, честно говоря. Что характерно, уже никто не понимает, где он мог подцепить эту заразу. Очень много инфекцию приносят дети из школы. По-прежнему крупные очаги заражения – это места скопления людей, рынки, спортивные и концертные залы, крупные супермаркеты, магазины и вокзалы. Вторая волна, как мы и предупреждали, оказалась и масштабнее, и разрушительнее. И, похоже, она накроет нас всех. В четверг врачи в кулуарах говорили о 2000 заболевших вирусными заболеваниями в республике в день. Понятно, не у всех подтвердился ковид, но коронавирусная волна катастрофически накладывается на волну ОРВИ. До сегодняшнего дня незаболевшие искренне завидуют тем, кому повезло переболеть более-менее легко. И по-прежнему не знают, что им выпадет в этой смертельно опасной лотерее. Спасительная карта или черная метка, пиковый туз. Есть вещи, которые не отбрасывают тени. Об их существовании можно только догадываться. Их можно лишь вычислить по множеству полутеней, что они оставляют за собой. Удивительным образом тени не отбрасывают даже самые яркие явления природы. Наталья Дмитриевна, есть такое выражение, вот света белого не видеть, да? Это немножко про вас в этом году. Мы 4 месяца назад у вас были, вы были в этой одежде. 4 месяца прошло, вы все равно в этой одежде. У вас, конечно, перерыва почти не было, да, в этом году? Да, к сожалению, да. Только-только в конце лета мы увидели свет в конце тоннеля. Только-только мы закрыли один корпус и остались работать в терминале 2. Было 220 пациентов. Люди в отпуска начали ходить. Только-только мы все вздохнули. И вот пришел октябрь. Наверное, самый сложный и перегруженный весь этот год госпиталь в 7-й Казанской горбольнице, в котором мы уже были в июне, в эти дни даже сам на себя не похож. Есть тут что-то в воздухе, предгрозовое. Есть такое ощущение, что мы последняя съемочная группа, которая побывает здесь за весь этот ледниковый период. Нам уже отказано в посещении реанимации, хотя врачи не против. Там 30 тяжело больных, уже больше, чем положено. И кто знает, возможно, нам и правда лучше этого не видеть. Стабильно мы перегружены, по сути. Идет, в принципе, наплыв пациентов, их становится с каждым днем все больше и больше. Сегодня в госпитале уже 500 мест. Это больше, чем было в самые сильные майские и июньские шторма. И это меньше, чем нужно. Сколько примерно в день поступает пациентов? Самое большое количество было 96 обращений. Пока. В октябре? Да. Мы ждали небольшого повышения сезонных респираторных заболеваний, как это бывает в начале сентября и длится где-то до весны. Да? А дождались цунами? Дождались, к сожалению, вот такую ситуацию. Врачи стараются, врачи работают без выходных. Вот сейчас время такое. Ну вот я вам скажу, что ходить я начала 7 дней назад. Только-только начала вот метр, 2, 3. Представляете, насколько серьезное заболевание, что даже человек ходить не может. Утро подходишь к окну, говоришь, слава Богу, я жива, я дышу. Пусть так, я дышу, да? Пусть я пока с кислородом, но я дышу, я могу видеть, я чувствую. Вы ведь не могли дышать, это было самое страшное, наверное? Это самое страшное, когда задыхаешься. Расскажите этому человеку, который практически заново учится ходить, что ковид – это такая форма гриппа. Ляля Азизова провела в реанимации между жизнью и смертью 15 жутких дней. Она была в сознании. Это невозможно забыть. Это настолько страшно. Вы просто не представляете. Там большая комната, и за занавесками лежат мужчины, женщины. И вот, когда лежишь за занавеской и слышишь, что идут реанимационные мероприятия, они, так скажем, безуспешны, это ужасно. Я уже потом спать не могла толком там, потому что
это невозможно видеть. Невозможно видеть страдания людей, как они мучаются. Я сама мама 3 сыновей, и когда там где-то мальчик кричит: «Мама, помоги!» Как это выдержать? Я благодарна врачам, что они меня вытащили. Это просто чудо, что я осталась жива. Я так думаю, Бог просто решил, наверное, что еще рано. В общем, страшно там. Страшные люди. Я удивляюсь, почему-то так безответственно относятся ко всему. Психологически паника. Да, паника у человека очень большая. Глупо, конечно, говорить, что особенно сейчас молодежь, да чего вы там выдумываете, это все ерунда. Нету. Вот видишь, у нас в семье. Вот, нам сваха не выжила. Я пока здесь была, Вероника у нас осталась во 2-ю инфекцию, она не выжила 1 октября вот умерла. Вот они не видят, что вот здесь вот творится днем и ночью. Вот просто они не видят. Вот видите, это же все вот. Нас часто укоряют за то, что мы показываем это. Но для чего же еще нам ходить в эти красные зоны, если не за этими тактильными ощущениями? Увы, многим все еще не хватает этих ощущений, чтобы понять. Ведь умирают или калечатся на всю жизнь люди, которые могли бы выжить, если бы все мы позаботились не только о себе и своем максимальном размере удобств. На наших улицах люди не кашляют кровью и не падают замертво на площадях. Некоторые жуткие явления природы не отбрасывают тени. Можно ли жить сегодняшним днем, когда уже вовсю проглядывает день завтрашний? Увидеть это несложно. Впервые за практически неделю, за несколько дней этот замок открывается у вас, да? Для посетителей, да. Работа дендрария Волжско-Камского заповедника была принудительно приостановлена 10 октября, и это, кажется, первое в республике учреждение под открытым небом, вовремя осознавшее и прочувствовавшее на себе угрозу. В какой-то момент эта зеленая зона стала красной. 3-4 октября было непростительно большое количество, до 1500 человек. И на кассе стояла очередь из нескольких десятков человек в течение всего дня без соблюдения масочного, практически безмасочного режима. Ковид, как официально, не подтвержден, но у меня после 3-4 сотрудники все просто простыли. Одним из первых учреждений, ушедших на карантин, был Раивский монастырь. Звучит достаточно иронично. Все-таки монастырь к монастырю, скажем так, наиболее подходит, это давно нам всем теперь известное понятие, самоизоляция, но именно Раивский монастырь застегнулся еще больше на все пуговицы, огородился стеной и стал похож на неприступную крепость. Насколько нам известно, не только для того, чтобы прихожане не перезаражали друг друга, но и для того, чтобы прихожане еще более не перезаражали обитателей этой обители. И вот здесь, учитывая все сказанное, мы начинаем задаваться вопросом, который, в общем-то, достаточно давно вертится у всех на устах. А насколько наши культовые, культурные, развлекательные, образовательные учреждения готовы сегодня уйти вот в такой монастырь? Это риторический вопрос, но он теперь существует. Да, конечно, экономика уже не может уйти в монастырь. Не может уйти в монастырь и политика тоже. Однако, наверное, не вот такие занятия спортом и не настолько активная жизнь могли бы помочь нам пережить эту бурю. Бурю, которую теперь отрицать сложно даже на бытовом уровне. Наши поликлиники превратились в моноклиники. Еще одно свидетельство колоссальных перегрузок системы, не рассчитанной
на 10-бальный шторм. Вы заметили вот эти койки в коридорах 7-й горбольницы? А ведь их нельзя не заметить. То есть, если будет массовое поступление, Вон да, что-то. конечно, мы готовы. Это наша работа, мы будем ее выполнять. Штаты набрали, недостатков в кадрах нет, поэтому мы готовы. Любимой фразы нашего главного врача. 60 дополнительных коек, пока пустых. Пока пустых. Теперь мы знаем и об этой обратной теневой стороне. Но все же есть на свете вещи, которые не отбрасывают тени. Об их существовании можно только догадываться. Даже здесь, в месте с наименьшей освещенностью относительно других областей. Даже самые яркие явления наблюдателю не видны под определенным углом. И даже огонь не отбрасывает тени. Даже огонь. Михаил Любимов и Роман Безменов. 7 дней.